Ребят, мы вышли наконец-то, умылись, переоделись. И сейчас мы направляемся в мавзолей Хожа Ахмед Ясауи. А вообще в Туркестане проживает где-то 230 тысяч человек на начало 2025 года. А сейчас это население растет, оказывается. Вот, я что хотела показать. Ника, покажи, пожалуйста. Это, я так думаю, зонтики для машин от солнца, потому что Туркестан находится на юге Казахстана, и тут очень жарко. Это спасибо, мы приехали тогда, когда вот, ну, уже все, зима полным ходом идет, да, осень. А летом здесь явно капец жарко. Кто с Туркестана, Шымкента, пишите в комментариях по-любому. Потому что в прошлом году мы в мае поехали, и там в Алмате было не так жарко, где? А вот в Шымкенте капец жара была. Мы вообще в мае, я помню, мы в Ташкенте уже искупались. Вот. И сейчас мы направляемся в мавзолей. Истан, вот ты, он, ну-ка ты подтверди. Чисто так прям. Вот представь, насколько, наверное, красиво здесь летом, да? Ага, все такое зеленое явно. Все такое, как фонтанчики, наверное, да? Ну и сейчас неплохо, тоже хорошо. И, кстати, в этом городе, как я уже говорила, очень много студентов из Якутии. Вот в Международном университете, вот как называется-то, я помните, вот говорила в машине, когда сидели. И в этом же университете училась Сахаяна. Наша Сахаяна училась там же. Да, он даже 4 года, по-моему, проучилась. Прикольно. Посмотрите и слышите. Я думаю, это пятничный намаз. Сегодня же пятница. И посмотрите на это величие, на эту красоту. А вот там вообще по правую сторону тоже покажешь. Так красиво. А вы представьте, какая здесь красота лета. Вот ездят маленькие такие такси. Площадь большая такая. Мы еще не дошли до места. Супер. Туркестан является одним из древнейших городов Казахстана. Поэтому я его очень хотела посетить, потому что, ну вот, веет историей. Здесь очень много мавзолеев. И вообще есть здесь даже памятник международного значения ЮНЕСКО. Прикиньте, да? Заметно, как тут больше, конечно, разговаривают исключительно на казахском языке. И все вот тоже двуязычия так такового, как в Алмате, нету. Ну, это практически... Вот только в столице, по-моему, я замечала, что есть там перевод на русский, а в основном в других городах чисто на казахском. Тоже очень хорошо. Прикольно. Красота, ребята. Так круто увидеть что-то такое другое. Ребят, мы купили билеты только что у кассы. Вот касса рядышком. И мы сейчас находимся у мавзолея Хожа Ахмед Ясауи, тюркского писателя. Писатель, поэт. Ну, нужно лучше узнать, конечно. Ага. Главная достопримечательность Туркестана. Взяли билеты. Билеты стоят. Вот, посмотрите. Билет стоит 1000 тенге гражданам РК и ближнего зарубежья 1500 тенге. И иностранцам 2000 тенге. Вот. Мы купили 1000 тенге. Вот так вот. Все. Мы взяли гида. Угу. Так, ой, я включила. Вас можно снимать? Да, конечно. Да? Ой, давайте возьмем интервью. Мы взяли гида. Вообще огромное спасибо. Сейчас идет экскурсия. Пожалуйста, в 2 словах. Вот я лучше. Как вас зовут, кстати? Арзудин меня зовут. Арзудин. Да, очень сложное имя. Ну, Да. в принципе, нормально. Нормально? Меня Лена зовут. Лена. Ника зовут. Угу. Арзудин, кстати, сказал, что мы молодо выглядим. Спасибо. Нет.
Вы же не сказали мне свой возраст, я просто говорю, у меня были Ага. якутские девушки, вот как Ага. раз, я думал сначала они студентки, Мгм. а потом узнал, что они намного меня старше, оказывается, хоть и выглядит молодо. Расскажите, пожалуйста, вот, Арзудин, в двух словах, вот, о мавзолее. Ой, Насколько... вообще в двух словах Ага, про мавзолей не расскажешь. Даже, у нас регламент экскурсии ага, 45 минут, ага, но я не вписываюсь в этот ага, 45 минут, ага, чтобы рассказать. А так, если коротко, это строение тимуридского периода в честь великого суфия ага, Ходжа Ахмеда Яссави. ага, Такой вот муршид, да, так, религиозный деятель, шейх еще называют их, который здесь, на территории своего родного края, он родился недалеко ага, отсюда, там, Сайраме, да, ага, э, распространял ислам. То ага, есть, вот. ага, А так до этого были попытки ага, распространения, но он делал именно это все на тюркском а, языке. Хоть и он отучился в ага, Бухаре, в совершенстве овладел арабским языком, но он именно для своих родного края, да, который мало кто понимал ага, арабский язык, он ага, на своем родном языке, полученное с молоком матери, можно сказать, распространял ислам. И это не помощью там Корана, да, он не читал ага, на арабском ага, языке, а он это все при помощи четверостишей, которые называются хикметы. Дивани Хикмет называется, ага, книга мудрости. ага, Они, это, ученики его это все выучивали, и это вся, так сказать, мудрость Корана, да, все, что должен человек ага, по исламу ага, делать, он это в этих стихах и заувалировал, и распространял. ага, Эту книгу даже называют книга мудрости, но тюрки называли его Курани тюрки. Коран для ага, тюрков, да. И вот ага, как раз он умер здесь, ага, дата рождения неизвестна, но примерно 1166 год, дата смерти. Для него его ученики построили маленький мавзолей, и через 2 века спустя эмир Тимур построил для него такое вот грандиозное сооружение, ага. которое до сих пор, как сказать, в степи, да, вот представьте себе, здесь степь, никакого ничего нету, ну, Но... такого, и вот как в маяк в степи возвысил такое огромное сооружение. И вот этот мавзолей, он является, ну, одним из самых вот основных же достопримечательностей Туркестана? Туркестана, да. Конечно, это Ага, жемчужина ага, Туркестана, ага, потому что 7 веков уже здесь стоит, ни разу не разрушался, ага. вот, поэтому 90% здесь все оригинал. А, И это не просто мавзолей, это, я же говорил уже, огромный многофункциональный религиозный комплекс мгм, огромный. мгм. Вот, вот он в таком состоянии был мавзолей. Видите? А, Ну, это вот по этим вот осадкам надписи, все это а, наши реставраторы, все реставрировали. это восстановили. Но 90% все это оригинал. Мгм. И вот, ух Вот. ты! Это самая незаконченная часть Ага. мавзолея. Хоть и главный фасад, Мгм. но незаконченный. Я же вам говорю, что Да, мы для YouTube канала не показали же, да, как должен да. был выглядеть мавзолей. Вот тут сейчас Вот посмотрите-ка, как раз. ребята. Вот так должен был выглядеть мавзолей. Если бы эмир Тимур в 1405 году, здесь недалеко отсюда, кстати, в Отраре были, Отрар, городище Отрар. Нет еще. Вот там съездите, вот во Ага, дворце Бердыбихана он умер, да? ага. Вот. А при его жизни достроили только вот эту вот отмеченную часть. Поэтому даже визуально видно, видите, вот она, шов идет. Вот шов. Вот, да, 200 лет он так простоял низко, а потом Абдуллахан II решил достроить. Даже вон надписи, которые там видите, Да, вижу. А это, изнутри какой. да, это при эмире Тимуре сделано. Ага, Вообще, по задумке эмира Тимура, если надпись есть, то он должен быть как-то открыто, да, видно. ага. Вот, но уже при Абдуллахане не было ни видения эмира Тимура, ни, мне кажется, чертежей уже Мгм. давно подавно нет. Поэтому он построил как смог. Ага. А это правнучка, мавзолей правнучки эмира Тимура, Раби Султанбегим. Вот. Ага. Она была женой как раз правителя Абу Хаир Ага. хана, это хан кочевых узбеков его называют в Ага. истории, от которого, кстати, откочевали наши казахские ханы Джанибек и Керей, создали свое казахское ханство, да? А этот подземелье там что? Когда Ходжа Ахмеду Исави исполнилось 63 года, Ага. он решил, что недостоин видеть свет дольше, чем сам пророк Мухаммед. Ага. И поэтому решил уединиться. Вообще у суфиев есть практика уединения. Да, я, кстати, ага, Да, знаю. есть групповое Мгм. уединение, да, где они вот как раз заходили, читали зикры, да, особенно для очищения как раз, и для одиночного. Вот как раз одиночное уединение, он там в этом находится, в помещении. Келья называется, Мгм. или же клывет называем. Вообще это все происходит от одного арабского слова хилуа, что значит уединение. М, Вот. Здесь. Тут нельзя снимать, наверное. Тут нельзя снимать, наверное.
Интересно Банная же. культура, она же не появилась же у нас в Средней Ага. Азии. Вообще первые банные комплексы еще в Древнем Риме, да, были, их Ага. называли термы. Мгм. Огромные территории, термы, как раз термос, да, температура. Мгм. И как они появлялись? Вот представьте, это были не как теплые помещения, да, Мгм. это было просто места со спортивными снарядами, А. тренировки, да, они Фитнес-центры. фитнес-центры, да, и с водой, они обмазывались маслами, Ага. да, маслами, там занимались, боролись, и потом, когда все это потели, все это выходило, и Боролись в масле. Это вот да, в да, да, Турции есть борьба в масле же. ну, наверное, да. Ага. Потом вот это все пот смешивается, грязь выходит и сливается с этим маслом, да, Ага. и она все вот это становится, и потом ее просто соскребали. А. Грязь вот это соскребали, и потом Ага. умывались, и все. А потом А. она усовершенствуется, там появляются уже горячие комнаты, А. холодные комнаты, пилинг-зоны, да. А. И потом она перекочевывает к византийцам, Ага. да, уже Ага. продолжатели римской Ага. культуры. Потом, когда в 7-8 веках Византия завоевывается арабами, арабы перенимают их, то есть они увидели это и даже усовершенствовали. Отопительная система очень простая. Топилась горячим дымным воздухом. Ага. То есть отопительное помещение, где все поджигалось, да, и горячий воздух проходил под полом, Ага. наподобие теплого пола. А. И все это помещение отапливалось. Вот это баня. Да, это наша баня. Вообще, Ой. бани Ага. это не просто место гигиенических процедур. Ага. В банях решались дела государственной важности, последние новости узнавали в банях. Как и по сей день. Как и Да. по сей день, да. Потом Ага. даже смотрины проходили в банях, потому А. что все же раньше закрыты, девушки закрыты же Ага. ходили, ж, да, а матери в Ага. банях выбирали для своих сыновей невест, потому что они все А. раздетые же, вот смотрели, о, вот это ко Ага. мне надо с ней сосвататься. И на месте уже сватались. Так, у меня есть сын, у меня товар, у вас купец, да, вот это все. Поэтому свадьбы, дни рождения, все это в банях проходило. А. Понятно. Да. А. Это Откуда баня, ребенки кстати, построил растут? тоже Абдулахан II, который Ага. верхнюю часть мавзолея построил. А. Ага. Вот. Вообще по наличию бани можно было судить какой-то город, да, экономически Мгм. развитый, стабильный. М. Не в каждом городе были бани. Мгм. Но каждый житель был готов всегда идти в баню. Даже носил специально с собой на поясе сфероконус. Это такая вот сосуд, из керамики делают иногда, из тыквы делают, который носили на поясе наподобие непроливайки, да, заливали туда масла или шампуни. Вот, это предбанник. Мгм. Ты заходишь, это горячий воздух, чтобы не смешивался с холодным воздухом. И да? туда можно, да? Конечно, вот так заходим. Ух ты! Да. Это общий зал. Комната с горячей температурой, то есть горячей водой, комната с холодной водой. Вот это территория банщиков. Мгм. То есть пилинг-зона, да? По-современному, массажная зона. Вот смотри, вот горячее, вот то, что ты показываешь. Потом вон холодная баня. Нет, имеется в виду холодной С водой, а баня все холодной теплые. водой. Да, да. А, и вот Это, да, территория банщиков, да? Здесь они сначала пилинг, Мгм. потом ее мыли, Мгм. человека, да? А потом, когда поры раскрывались, вот этими хвойными всякими ароматическими маслами, все это натирали, потому что это полезные свойства. А потом надо было обязательно восполнить свой водно-солевой баланс, да, выходили, горячий чай с травами, может быть, там кальянчик, да? Даже В тогда общем, уже отдых. были. Да, кальяны были же такие А. миниатюрные, да. Видите, вот он мавзолей. Мгм. Вот здесь где-то примерно баня. Вот это все частный сектор, да. Благодаря этим фотографиям восстановили вот торговый квартал, который там сувенирки видели, Да, продают. видели. Вот красиво. Вот точно такая же фотография есть в этом альбоме. Кстати, 60-е годы Мухаммед Шмидт Кунаев, Мгм. Кунаева знаю, да, улица Мгм. Кунаев как раз Да, в Алмате, знаю. да. Он посещал Туркестан же много раз с делегациями, с визитами, и очень вот удивился, что здесь банная культура вот хорошо развита, да, и почему бы алматинцам тоже не привить эту культуру. И он долго выбивал вот этот проект свой, так сказать, толкал на вас, долго выбивал бюджет, можно сказать, еще, проталкивал свой этот проект
бани Арасан. Как раз рядом с парком 28 Я Панфиловцев. туда хожу. Да? Да. Вот как раз, если не заметили, такой же, только намного масштабнее. Масштабнее, и там есть этот бассейн, туда заходишь, Да, и да, там да. купол прям Да. такой Вот вообще. именно смотря, увидев вот этот наш баню, он так загорелся идеей построить для Алматинца такую Вообще, общественную баню. Арасан супер баня Да. просто. Лучшая Ну, баня уже там. по современному, да, там уже финская, Да, там да, русская. да. Мы сейчас заходим, запрещенная территория. Давай. Он еще не открыт для А, посетителей, ага, ух потому ты. что, да, раньше, видите, вот 4 купола, да, вот они, сейчас я вам покажу. Эксклюзив, так сказать. Мгм. Эксклюзивчик для нашего канала. Да. Посмотрите, ребята. Где ты? Вот так выглядел. Вот они. Раскапывали очень долго здесь. Масштабные раскопки начались еще в 2020 году. Ага. Здесь было 27 гектаров раскапывали. Здесь очень много помещений нашли. Да? Например, вот датируемые первым-вторым веками до нашей эры. И здесь был один купол. И сейчас этот купол демонтировали и построили 4 больших купола, чтобы закрыть это все. Потому что среднеазиатская археология, она очень сложная. Да? Потому что основной материал, который используют, это сырцовая глина. Мгм. А сырцовую глину раскопать-то раскопаешь, и то с трудом, да, потому что когда, ну, прошло много лет, тысячелетий, я бы сказал, потом 2000 лет, да, прошло, то она спрессовалась, и невозможно понять, где фундамент, да, например, здания, а где просто земля. Поэтому наши археологи даже шутили, наша, говорит, работа здесь выкапывать землю из земли. И раскопать-то раскопали, а сохранить это надо тоже, потому что глина, она очень хрупкая же. Дождь, снег, ветер, Да. вот она уже размокает и разрушается. И поэтому ее покрывает такой вот слой глины. Пойдемте. Вот. Вот это вот оригинальный внизу, да? А вот этот слой называется жертвенный слой. Вот она с шелухой пшеницы, саман, глина, все перемешано и покрывает оригинальную часть, чтобы он не разрушался, да? Почему жертвенный слой? Потому что принимает на себя удар, жертвует собой, да? Вот она отпадает, а потом опять ее заново замазывают, чтобы хотя бы оригинальная часть подольше сохранилась. Вот он. Это фундамент, все оригинал. Как Балбахтиника. У нас там в Якутии, ну, выглядит как Балбах. Не знаю, как это объяснить. Красота. А вот под куполами что? Там более древняя часть. А. Вот это ближе к забору, это примерно 18-19 века. То есть это более современный, да? Там вот это, например, это дом 17 века, жилой дом. А под куполами там уже более древняя часть. Это уже кангюйский период. 2000 лет назад. То есть здесь это малая часть. Сам это парк Культубе называется Культубе. От слова куль-оба еще произошло. Кулле это перевод с тюркского языка как уважаемый, достопочтенный, да, такой священный. Поэтому так назвали это место. Да. Тебе Возвышенность, да, такая, да. Куллютубе, то есть святая возвышенность или там. И сам он 27 гектаров. Вон с той стороны еще. Вот это только малая часть. То есть здесь это доисламский период же, вот как раз под куполами, когда был распространен зороастризм, манихейство, то есть огнепоклонничество, да? Вот. Сейчас я вам покажу. Как тенгрианство. Тенгрианство тоже было, да. У нас вот тенгрианство. Да, как раз вот Алтай, монгольская часть, это более тенгрианство. А у нас под влиянием ирано-персидских племен, например, саки тоже же ирано-персидские племена же. У нас более такой вот зороастризм, манихейство. Ну вот есть теория, что вот мы из Саки вот вышли. Саха, народ Саха. Ой, что-то говорит. Мен жұмыс істеймін мына жерде. Мен қызметкермін, қызметкер. Я. Вообще думаю, эксклюзив. имеет силу. Да. Круто. Вот. И самое ценное здесь это крестообразный храм. Крестообразный храм называют, потому что этот храм, если там сохранились, видите, там только фундаменты, то здесь целиком здание. Ой, Ника, посмотри. Ух
Ух ты! Вот он, этот храм. Видите? В форме креста. Вот он, вот так, Ага. И здесь, Крестообразный. да, это 1-2 век до нашей эры, да? Вот здесь сейчас я вам покажу. Вот так были это крепостные стены цитадели. То есть города состояли из 3 частей. Центральная часть цитадель называется как раз. Вот они там стены. Вот он. Сейчас я вам туда покажу. Потом назывался Шахристан. И где обширная территория, где простолюдины жили, Рабат. Вот так выглядела цитадель. Сейчас я вам эти бойницы покажу. А, Вот так вот, как мог выглядеть этот город. Видите, это 3D-моделированная, да, реконструкция. Капец большой же. Да, это огромный был. Здесь несколько этапов. То есть скандинавский период, потом поздний средневековый период, да, потом средневековье, когда Ходжа Ахмед Исави жил, и уже с казахского ханства более новый, новейший период. Вот такие вот. 30 тысяч экспонатов здесь было раскопано, когда найдено артефакты, да, в том числе такие вот золотые клады в Культубе. Вот. Вот такие вот. Они все у нас находятся в фондах музея. Вот. Очень много вот они украшений. Это вот натуральные камни. Да. То есть это все свидетельствует о том, что здесь была торговля. Да, видите, это вот янтарь. У нас же здесь нету озер, да? Да. Вот, а у нас вот янтари здесь находили. То есть они обменивались откуда-то, да? Обменивались. Да. И даже нашли здесь самая такая вот ценная, это вот такая вот монета. Это Хушанское царство. Такое вот царство существовало на территории Афганистана, Туркменистана, Узбекистана. И вот даже вот его царь на монете изображен, царь Хувишка. Видите, он в позе лотоса сидит. Вот он его руками вот так. То есть это где находится он, да, и где Туркестан. Вот это. Ну, значит, есть, торговля была, да, рынок был, да. базар. Да. Вот он, этот храм. А вот это говорили, что здесь была, по мнению археологов, зона этого. Вот он. Хозяйственная постройка. То есть здесь какой-то амбар, может быть, да, ну то есть где хранили продукты, вот это помещение. Также вот он внутри этого христообразного храма, вон там за стеной были обнаружены такие вот алтари, то есть где постоянно горел огонь, да, то есть огнепоклонство. И очень много, вот она, реконструкция христообразного. То есть здесь 2 этажа было, видите, вот лестница. Да. Вот она, смотрите, тут выходит и 2-й этаж. Но, к сожалению, то, что имеем. Вот он. Это все здание целиком. Представляете, толщина 3 метра. Капец. Вот. Это вообще уникально же. Столько всего сохранено. Ой, тут. Ника, лестница вниз есть. Господи, люди. А ну-ка. Здесь ходите, приподнимая ноги, пыль. Ага. Ух ты. Ходи, приподнимая ноги. Да, видите? Вот если посмотреть, тут немножко обугленные, ну, как будто горевшие, да? Потому что говорили, что здесь произошел пожар. Поэтому это здание, не разрушая, ее просто оставили, закопали, и она так законсервировалась хорошо. Если другие объекты, там только фундамент сохранился, то вот это, смотрите, сколько метров, да? 2,5 почти метра, толщина тоже где-то 2,5-2 метра. Такое целиком здание сохранилось. Ребята, это же вообще история. Посмотрите, вот мы здесь. К сожалению, мы точно вообще не можем же сказать, как использовать вот это здание. То есть она, может быть, уже просела, да? Смотрите, какие проходы низкие. Где какое помещение было, что для чего использовали. В то время, к сожалению, сейчас конгуйскую письменность еще не расшифровали. У них есть письменность, находили даже. Но сейчас нет возможности расшифровать это все.
О них мы мало что знаем. Это вот И тем более со временем это все, наверное, спрессовал, может быть, проход, ну, то есть отверстие, чтобы там для вентиляции, да, или же там Да. просто ниша, чтобы поставить масляную лампу, кто знает. А вдруг там специальные были стены, чтобы вешать какую-то, не знаю, полочку. Может, Ну, вообще, ага, да, здесь можно... предполагать что Да, вот угодно. чем хороша древняя археология, древняя история. Сейчас мы более-менее современные вот эти, мы можем по письменам, да, по фотографиям, по зарисовкам узнать. А вот 2000-летнюю назад историю ты только додумываешь. Мгм. Мне тут даже сложно рассказывать экскурсию, потому что сам даже при понятия не имею, да, Ага. представления. Вот. Вот тоже. Но мы рассказываем, что именно датировка, какие периоды здесь, Ага. какие племена здесь жили. Часть, да, храм, но большая часть это тоже не храм же, это уже вот как раз помещение для хозяйства, да? Мне археолог рассказывал, что это был погреб. Ну, как погреб, где продукты хранили. Да, я вам уже покажу. Да. Айсу Аскаровна, она была коллегой этого Ежболата Ахинжанова, Смогулова. Вот это конгуйские войска, то есть вот они. Это бляшка конгуйского воина, костяная. Вот здесь изображены конгуйские войска. Я просто хотел, какие здесь народности жили, видите? Вот они. Тяжело вооруженные, да? Прям у них хорошая конница. То есть это хорошая цивилизация, развитая. Круто. Как ориентироваться тут. Видите, сколько помещений, да? Но как лабиринт. А мы просто ходим по городу 2000 лет до нашей эры. К этому храму примыкали тоже жилые постройки, где были найдены очень много алебастровых идолов. Видите? Вот с лицами. Ага. Вот. И очень много посуды с тамгой, различными религиозными элементами. То есть для ритуальных целей, да, использовали. Сакральные предметы называть. А вот еще один храм. Это круглый уже. Вот так они вот могли выглядеть. Комплекс алтарей. Видите, вот они круглые. Вот они. Интересно. Да. То есть это тоже восстановленное, археологи тоже. Примерно как выглядит. Это все фундаменты зданий. На разных уровнях как будто стоят, да? Да, потому что наслаиваются друг на друга. Ага. Здесь, когда делали исследования, как исследуют археологи, стратиграфический шурф называется. То есть представьте себе пирог, разрезают кусочек и вытаскивают, да, и смотрят слои пирога. Ага. Вот эти слои как раз это периоды, то есть культурного слоя, да. А. Самый нижний это самый древний, самый верхний это ближе к нам, да, например, 19 век. И таких очень много здесь слоев, культурных слоев. То есть со 2 века начиная, да, где-то, ну, если не ошибаюсь, это 18 слоев культурного слоя. Вообще красота. Ух ты, а тут уже глубже как будто. Да, это стены, Ага. стены центральной части Ага. города. А вот стрелки как будто вот эти стрелы. А, стрелы вверх. Это вот эти стрелы, ну, это вообще, по идее, должны были быть бойницы. А, Вот мне так говорили, что должна быть бойница. прикольно. То есть здесь винтовые лестницы, которые должны выходить на стену. А вот эти знаки стрел, они такие четкие, они такие были, да? Реставраторы. А, реставраторы. Ага.
красота. Вот этот печь, например, видите? Вот это Печь? круглое. Круглая. А, Да. вот круглая печь. Вот они печи. Вот они. А, везде. Это прям как будто этот... Ой, осторожно! Ой, мамочки. Это как будто... То есть это для этого обжига. Видите, Да. настолько несколько, ну, когда Ага. долгое время обжигаешь, вот эти земля, ага. она такая становится, видите? Как слой какой-то этот жесткий, Да, темный, да? да. Ну, светлый наоборот. Цвет. То есть здесь очень долгое время что-то обжигали, правильно? А, Вот они. вот этот сверху светлый Да, такой, да, да? да, да. Ну, круто. Уже пошли, походу же, да, все? Смотри, куда. Вон это. Хайдаровик, прикольно, да? Ребят, ну, поблагодарим нашего гида. Спасибо огромное. Ну, если будут у вас Приходите. желающие на Да, экскурсию. Да, давайте вот, ну, этот уже последний же кадр будет. Ага, вот смотрите, Арзудин Розиев, можете обратиться к нему. Да. В мавзолее работает. В мавзолее работает. Так что спасибо огромное. Давайте попрощаемся с нашими ребятами. Всё. Спасибо Всё, огромное. приезжайте в Туркестан. Нам было очень интересно. Приезжайте в Туркестан, обращайтесь с гидом, чтобы вот так обширно все узнать. Потом просто вот прошлись бы, Да, и вообще. непонятно же. Если бы я к вам не обратился, Да. вы вообще не взяли меня. Нет, да? мы и так шли, мы так медленно Да? шли. Спасибо огромное. Все, спасибо вам тоже. Ага, до встречи. Посмотрите, ребята, караван верблюдов. Нам Резван показал, Арзудин, Резван Дивин. А нам Арзудин показал фотографию свою, которую он сделал. Вот с этим караваном. Вообще суперская фотография, конечно. Ну что, прошла наша экскурсия. Вообще супер экскурсия. Насыщенная. Так много узнали, посмотрели. Какое-то понимание есть. Мы даже прогулялись по эксклюзивным местам. Что вообще супер круто, да? Скажите. И есть вон живые верблюды. Перевод куда? Ой, мама. Перевод, да? Я перевод. Ага. Ника, перевод ты? Ой, мама. Так, ага, я буду снимать пока. Ага. Мы сейчас, ребят, мы будем сейчас кататься на верблюдах. Только что верблюд пукнул. Такое тоже бывает. Ой, какой красивый. 1000 тенге. 1000 тенге на верблюдах покататься стоит. Так, надеюсь, он на меня не плюнет. Какой красивый. Последний раз я на верблюде каталась в Египте. Не знаю. Ну, вы сказали, что быстро там. 2-3 минуты, в принципе. Так. Быстро же, да? 2-3 минуты только. Ой, мамочки. Блин. Куда я подписалась? Давай. Молодцы. Во. Ой. Ага. Халваны кеско. Так. Ага. Алдында темірден сала. Так. Тут. Все. Ага. Ну все, Ника. До свидания. Тур. Турсай. Ага. Ча олорунна. Да. Как снимать? Прикол, ребят. Так, благо это 2-3 минуты. Капец, страшно. Я еще хотела учиться конному спорту. Нет, спасибо. Ух ты! Ну, переверни. Ух ты, надо телефон бар? О. На телефон и надо снимать его. Здравствуйте. Ой. Ой. Так. Ой, битютя, начи.
Капец, ребята. А так страшненько, ага. В Египте были бар, тохтар, верблюдтар, хайда хара тухателер, дикрогостелер. Тут верблюды большие такие, высокие, как будто. Дан-дан-дан-дан-дан. Капец. Ага. Хорошо. Ой-ой-ой. Ой. Угу. Мы это сделали, Ника. Сейчас шубат, да? Давай снимем. Сразу попробуем. Ребята, спасибо. Шубат, да? Ага. Давай, ага. Смотри, смотрите, ребята, какие красивые, да? Послушные такие еще. Где? Ага. Рахмет. Так, сейчас будем пробовать. Это верблюжье молоко, шубат. Да? Только шубат в Алмате, он такой другой был, где? Этот гуще, по-моему, да? Ты же пробовала такой еще? Натуральный он. Натуральный? Ух ты! Так. Угу. Ой. Да. Так, тебя как? Да. Вкусно? Густое, ага, гуще иди. Ага. Только чуть-чуть кисленький. Угу, ну, круто, что взяла. 700 тенге, да? Чё, пардутта? Рахмет, сабол. Ну вот, ребята молодцы, вообще работают. Говорят. Он писает, говорит, что покажите, вот он писает, стоит. Да блин, как? Достар, мы, короче, переместились в ресторан. Настолько, капец, я уставшая. Пришли в Сандык, это филиал вот Сандыка, который есть вот в Алмате. Он есть в Шымкенте, Туркестане и в Алмате. Вот, пожалуйста. Относительно тут все дешево, где? Относительно Алматы, в принципе, дешевле. Так, сейчас мы будем пить чай. Чай фирменный, туркестанский. Кстати, ребята, тут, в Казахстане принято не доливать до краев, потому что это означает, уважение. То есть говорится о том, что если тебе надо, я еще раз пойду за чаем и налью тебе. А у нас у Сахада, наоборот, нужно наливать до краев, типа, если уважаешь. Потому что если не доливать до краев, типа, это так не принято, короче, поэтому нужно доливать прям до краев. Это хэппи. Я вообще первое время жестко путалась постоянно, а сейчас, в принципе, подстроилась. Ну что, попробуем. Вот нам принесли хлеб. Мы будем ужинать хлебом. А так мы вообще, оказывается, ребят, мы не кушали, оказывается, 8 часов. Мы утром поели завтрак, и все. После этого воду только пили, и все, целый день. И вообще нигде не кушали, ничего не кушали. Не перекусывали, ничего. Поэтому настолько устала в углах, резко прям. Это устало, как-то вот так фу-фу-фу было, потом раз и резко усталость. Вот, так что давай, чин-чин за наше маленькое мини-путешествие. Как пахнет хорошо. Ай, детей. Сюраган бырым кырдына супту собрудда. Итак, нам принесли хлеб. 3 вида хлеба. Посмотри, они такие мягкие. Он на масло. Оливковое масло, сливочное масло. Он на какое-то масло, да? Он на мед, да? Короче, мы будем сейчас, я буду кушать хлеб. Очень, очень голодная я, вы как знаете. Потому что мы заказали тухатай, 2 супа по супу, где? У тебя суп, у меня суп и костный мозг. Костный мозг, обожаю.
У нас у Саха это называется сили. Манна тухтени? А ты как это называется? Где оно? Так, ну пробуем. Вот хочу показать. Мед Буда. Это масло? Саубу. Вкусно. Мгм. Мгм. Ам. О, кефтеме, как кушаем, короче, смотрим. Костный мозг разрезаем. Лепеху. Горячая лепеха. Горячая. Да? Было вот. Вот так. Вот так можно сюда. Угу. Вот так берем. Вот, посмотрите. Ой, как вкусно. Вот. Ням-ням. Угу. Вот так. Очень вкусно. Вообще обожаю вот это. Он жирный. Какая же она вкусная. Напоминает дом. Ага, все, сбылся. Ребят, принесли наши супы. Это из перепелки. Ага. Такой обычный суп. И суп жибек жолы мясной с брокколи. И там внутри мясо. Кайдай. Угу. Посмотрите, вот. Ням-ням. Все, мы кушать. И потом уже походим чуть-чуть и уже в гостиницу. Ну что, дорогие мои, мы сейчас находимся на караван-сарае. Вот, посмотрите. Торговые магазины, как торговый центр, мне показалось. Ага, и вот тут вообще красота на самом деле. Только представить, что здесь летом, весной творится, осенью творится. Только что тут был фонтан. Такой красивый, цветной. 6 часов встала, все выключили. Угу. Только успела заснять. Ну вот так выглядит. Классно. Тут лодки, Ника говорила, что тут лодки есть. И можно покататься вечером. Ну, конечно, сейчас уже зима наступает, уже декабрь. О каких лодках может идти речь? Так я представляю, что вот тут зимой и летом творится. Так что обязательно летом тоже надо приехать. И красота. Вообще очень красиво. Смотри, полнолуние. Ну вот. Ну все, потихо, и мы выдвигаемся в гостиницу, потому что в гостинице мы хотим еще этот бассейн, окунуться в бассейне. О, вот, чуть-чуть, что-то есть. Ух ты! Спасибо! Мы чуть не ушли. Мы хотим искупаться в бассейне, там сауна и все такое. Ага, почему? Потому что если включено, нужно воспользоваться этим. Мы же всего на один день. Завтра у нас Шымкент. Еще вебинар. Ой, капец, надо в 7 утра проснуться. Надо в 6 проснуться, чтобы в 7 утра провести вебинар уже. Да? Вообще уставшись. Нереально. Я еще ноги натерла. Капец. Ну все. Ну, зато столько впечатлений. Если честно, я очень счастлива. Ну что, пошли, да? Кетты. Красота. Знаете, что, кстати, меня очень восхитило, да? Ну, как-то умиление такое вызвало. То, что... Не то чтобы умиление, а восхищение.
то, что здесь везде музыка, да, она такая, музыка, она такая арабская, да, вот подходит прям вот, подходит городу, подходит вот зданиям, все в одном стиле. И мне очень понравилось, то, что здесь везде колонки, и эти колонки, они, не знаю, где они сейчас, но эти колонки, они как камень, вот, Ника, вот колонки, и они вот, видите, везде камни, камень, камень, а там... Нет, это колонка. Да, и мне это так понравилось. Вот, вот казалось бы, мелочь, да, для кого-то может. Но вот такие мелочи я вообще замечаю, и мне вообще приятно. Значит, люди вот до мелочей продумали же все это. Вообще мне очень понравилось. Город суперский. Так чисто. И так, ну, конечно, сейчас не сезон, наверное, гулять, и людей маловато, но вот то, что продумано до мелочей, это прям бросается в глаза. Мне это очень нравится. И спокойно гуляешь. Вот. Так что приезжайте в Туркестан. По городу это уже наша последняя такая вылазка, наверное, да? От души погуляли мы. С утра гид же нам порекомендовал с утра на базар сходить. Мы, наверное, сходим после завтрака. Обязательно, все равно надо. Сходим после завтрака, попробуем блюдо, которое только здесь и продается. Поэтому обязательно надо. Вот, хочется попробовать. Ну все, и сейчас пойдем купаться. А программа максимум, а то чай. Друзья, ой, так хорошо просто. Мы сейчас в номере, и знаете что? Вообще затрипанные приехали сюда, уставшие, нет, мы же покушали, но уставшие были, а потом пришли и такие ложимся, чуть-чуть отдыхаем, и потом, ну нам же нужно, вот сколько оплачено, надо же пойти тоже искупаться, спа посмотреть, поэтому поспешили опять же и решили сходить в спа, сходили, все входит в стоимость номера. И мы сходили в спа, сходили, поплавали в бассейне, вообще, ага, а там еще фитнес-центр тоже есть бесплатно, ну, включен в номер, в стоимость номера. Мне фитнес-центр не надо. Поплавали, пока никого нет, это было супер круто. И потом после ужина начали люди приходить, плавать, и мы как раз вышли, искупались, и сейчас приняли душ, и все. Как классно, вы не представляете, вообще супер. Чувство прям большого отдыха. И мы как-то, и усталость прошла, все хорошо. То тебе как? Усталость прошла или нет? Усталость есть, потому что ты еще в душ не сходила. Вообще супер, ребята. Я включила фильм. Завтра в 6 утра вставать и делать вебинар. Надеюсь, с интернетом все будет хорошо. Говорят, то, что вы в Туркестане вообще говорили, что интернет плохой. И вот посмотрите, пожалуйста, в YouTube мы пытаемся выставить уже. Первый влог так и не выходил. Вот, покажи, пожалуйста. Стоит на ровном месте. Весь день сегодня мы пытались... 52, да? Весь день пытались его выставить. Вообще жесть. Не получаю. Ну, надеюсь, получится. И я очень сильно надеюсь, что завтра я смогу провести свой вебинар. Ну, что еще рассказать? Супер день прошел, супер насыщенный. Мне очень понравилось, как мы там гида взяли где на верблюде покатались. Вообще супер. Ребят, Туркестан оставляет только самые лучшие эмоции. Вообще, когда я придерживаюсь такого, что когда ты сам открыт, когда ты сам вот ты сам расположен уже хорошо, то к тебе такие люди и подходят, и все у тебя получается. Даже если что-то чуть-чуть не получается, чуть-чуть погрустил, так, ну, блин, жизнь прекрасна, короче. Вот. И очень хотелось, кстати, сказать то, что мы посчитали, когда мы в последний раз вот так выбирались, просто так, не думая ни о чем. Ну, как ни о чем? О работе все равно думаешь. Когда ты предприниматель, ты все равно думаешь о работе. Ни о ком, как бы, и вот так выбраться просто, чтобы отдохнуть душой.
Это супер круто, оказывается, ребята. Это просто супер классно, потому что, оказывается, мы в последний раз так отдыхали 6 лет назад. Последний вот такой отпуск был 6 лет назад. А до этого то, что вот вы видели, да, вот экскурсии, да, вот города, это все вот мы едем туда, потому что нам надо. Потому что надо быть там, потому что нужно тоже скучаешь и все равно тоже работаешь, по пути все равно все делаешь. А сейчас вот впервые за 6 лет, хоть и там дня 3 все это займет, да, маленький такой отпуск, но это так круто, как бы, когда ты просто взрослый, и тебе вот даже за ребенком не надо смотреть. А Ксюша сегодня работала, вот, а мы отдыхали. Вот так вот. Супер классно, я очень рада. Вот так что отдыхайте, давайте себе время на отдых. Потому что за 6 лет мы очень сильно уработались. 3 года назад же мы переехали, да? Ага, и 3 года работали там, в Якутске, жестко. Вот это все началось, и все, и работали, а потом думали, вот отдохнем, и тут раз, 22 год, и все, и опять началось вот это. И опять переехали, и снова работали, и вот 6 лет. Вот 6 лет вот так прошло. Последний раз мы были там, в Москве, Питере, по-моему, а до этого только в Египте отдыхали. И все. Остальное все везде работа. Вот. Ну все, завтра. Это уже последний эпизод, наверное, да? На сегодня последний эпизод. А мы взяли шампанское. Так, чуть-чуть этот выпьем и этот спать. И завтра с утра работать, и потом в Шымкент. Жди нас, Шымкент. Очень жалко, что с опозданием выставляем, Ди, потому что интернет, ага, очень медленный, потому что мы думали, планировали в 7 утра выставить, и вы бы нам рассказали это в комментариях, бы прочитали о том, что вот в Туркестане что-то, вдруг с кем бы встретились, было бы прикольно. Встреча подписчиков, один человек, да? Ну, это тоже прикольно же. Короче, всем передаю привет с Туркестана. И завтра у нас встреча с Гульданой. Мгм. И завтра мы будем в Шымкенте уже днем. И потом на следующий день у нас Шымкент весь день до ночи. И ночью мы уезжаем обратно в Алматы. Вот так вот. Так что, ребята, все, спасибо огромное за внимание, ставьте плюсики. Нас, кстати, 836 на канале, давайте соберем 900 человек, подписывайтесь, ставьте лайки, и в следующем году у нас, путешествие все равно это очень интересно, и давно путешествий не было, поэтому будем смотреть, начнем мы будем изучать Казахстан, и очень хочется, напишите, пожалуйста, вот Актау, Азербайджан, это же сегодня, наверное, выйдет, Актау, Азербайджан, Грузия. Актау, потом Махачкала. Вчера, по-моему, об этом разговаривали. Где? Вот, что еще посмотреть, пишите в комментариях. Будет очень интересно. Читаю, комментирую, ставлю сердечки. Так что подписывайтесь и наблюдайте. Наблюдайте, ставьте лайки. Это, короче, уже все, спать. Я обезболивающее просто выпила. У меня сейчас все пахнет лекарство. Ну все, всем сабунздар, всем пока. Кюрсё кадери, дорогие мои, все, пока-пока-пока-пока.